На конкурс дети читают стихи. Мухаметшин Денислам, 7 лет, деревня Иштуганово, Республика Башкортостан. Май, во всю себе шутец, и парад тебе остается орден шагодет, и поздравляю с днем победы. Приходит рыжку за приходом победы. Люблю я подругу шушите, их песни и беседы. Горят на солнце золотом, награду бойвы. И входит он в наш мирный дом, дары фронтовые. Я молча рыжким чужу, но кажется порою, что это я просто гляжу, что я готовлю с бою. Приходит рыжка за отпраздновать победы. Щемячьих, мой верю я, они опять приедут.